Здравствуйте, друзья! Вот что случилось после замены звезд. Услышал стук в колесе заднем. Стучит и стучит, думал, цепь или что. Все проверил, ничего, решил снять колесо. И вот, видите сами, сейчас одену перчатки. Вот, добавилось как бы немножко мощности, но эта мощность вся развалила полностью этот демпфер. Вся резина просто вот только с одной стороны не хватило ее. В общем, на таком, соответственно, ездить нежелательно.